Пока кто-то стремится к легким деньгам, Соломон уже давно дал проверенные принципы стабильного роста. «Забудь о мгновенном обогащении», — Соломон учит. «Деньги исчезнут у того, кто их обманом получил, но тот, кто вложил в них свой труд, увеличит богатство». Притча 13 глава. Торопливость приводит к потере. Планы же тех, кто усердно трудится, приводят к изобилию. Притча 21 глава. И запомни, когда ты берешь взаймы, ты теряешь свободу, ведь богатый властвует над бедным, а должник становится рабом взаимодавца. Притча 22 глава. Ставь на честный труд продуманное планирование, постепенное умножение. Это и есть путь к истинному финансовому росту.